Скорпионы, приветствую вас на моем канале. Это ваш астрологический прогноз на апрель 2025 года. Спасибо, что смотрите гороскопы, оставляете комментарии. Мне очень приятно. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить прогнозы на каждый месяц и важные астрологические события. Смотрите прогноз не только по знаку Солнца, но и по асценденту и Луне. Часто именно асцендент дает 70-80% совпадений по реальным событиям, особенно если они касаются отношений, переездов, смен работы или важных решений. Лично у меня асцендент и Луна находятся в одном знаке, Солнце в другом. И вот именно по асценденту у меня проигрываются все самые важные события. Если вы не знаете свой знак асцендента, пишите в комментариях дату, время и место рождения, и я бесплатно для вас рассчитаю асцендент и Луну, и вы будете знать, как смотреть гороскопы, и у вас будет ясная картина на весь месяц. Апрель 2025 года для вас, Скорпионы, будет месяцем глубоких эмоциональных прояснений и зрелых решений, особенно в любви, творчестве и личной реализации. Планеты одна за другой проходят через ваш пятый дом, активируя темы, которые связаны не только с удовольствием, но и с тем, насколько вы разрешаете себе быть счастливыми. В то время, когда в центре внимания окажутся чувства, отношения с детьми, творческие идеи, ваши хобби или личные проекты. При этом легкости будет не так уж много, скорее наоборот. Вас ждут проверки, внутренние диалоги и, возможно, выбор, который покажет, куда вы хотите вкладывать свои ресурсы – время, эмоции или силу. Аспекты в этом месяце буквально заставят вас задуматься, а я вообще живу в согласии с собой или просто терплю и жду чего-то. Разворот Меркурия, соединение Венеры с Сатурном, напряженные аспекты с Плутоном и при этом мощное новолуние в вашем секторе партнерства. Все это формирует события, которые могут перевернуть ваши представления о том, что вам действительно нужно в отношениях, в жизни и в вашем творческом самовыражении. Если вы давно хотели ясности, она придет. Если что-то тянулось и не решалось, все сдвинется. Этот месяц не обещает легкости, но он обещает правду, а это всегда шаг вперед. Итак, давайте разберем подробно по датам. До 7 апреля продолжает Меркурий идти в ретроградном движении в знаке Рыб. Для вас это пятый дом, сфера романтики, творчества, удовольствий, детей и самовыражения. Этот период может принести задержки в любовных вопросах, переосмысление отношений, возвращение прошлых романтических историй и пересмотр творческих проектов. Если в последние недели вы чувствовали неопределенность в любви, сейчас может появиться возможность увидеть ситуацию иначе, осознать истинные чувства, понять, какие отношения действительно важны. Возможно, вы вспомните прошлые романы, пересмотрите свою систему ценностей в любви и романтике. Этот период также хорош для анализа творческих идей, доработки старых проектов, исправления ошибок в художественной деятельности или собственном бизнесе. Если у вас есть дети, вы можете задуматься о новых методах воспитания, пересмотреть планы, связанные с их образованием и развитием. В этот период важно не торопиться с принятием решений в любовных отношениях, особенно если есть сомнения в чувствах. После 7 апреля, когда Меркурий развернется в прямое движение, ситуация начнет проясняться. 3 апреля Венера соединяется с северным кармическим узлом в вашем пятом доме, а это создает красивую и мягкую энергию, которая направлена на то, чтобы вы вспомнили, что такое радость, любовь и искреннее вдохновение. Пятый дом связан с теми моментами жизни, когда мы смеемся, влюбляемся, играем, творим и чувствуем себя живыми. Это и романтика, и свидания, и флирт, и дети, и личное творчество. Все, что делает нас счастливыми. И когда Венера соединяется с северным узлом, именно здесь Вселенная может буквально подтолкнуть вас к тому, чтобы вы проявили себя в этих сферах. Не из-за долга, а из-за желания и зова сердца. Это хороший день для того, чтобы разрешить себе быть счастливым. Кто-то из вас может неожиданно влюбиться или почувствовать легкое влечение, даже если давно закрывал сердце. Возможно, вы заметите, что кто-то проявляет к вам симпатию в жизни или в интернете, и это будет не случайно. У многих скорпионов может появиться идея начать блог, канал, творческий проект или выйти в свет с тем, что они давно делают. А кому-то просто захочется устроить себе праздник, нарядиться, купить что-то красивое, сходить на концерт, театр или ужин. Дети в этот день могут порадовать вас или стать поводом для теплого душевного момента. Кто-то получит новость о беременности, у других, наоборот, начнется новая волна в личной жизни. Даже легкое знакомство может перерасти во что-то важное. Этот день хорошо подходит для признаний, предложений, первых шагов, особенно если давно хотелось, но было страшно. Возможно, вы почувствуете, что хотите любви, а не просто стабильности. И это нормально. Это именно тот момент, когда ваш путь совпадает с удовольствием.
5 апреля Марс формирует гармоничный аспект с Сатурном, активируя ваш 9-й дом, сферу мировоззрения, обучения, дальних поездок, юридических дел и расширения горизонтов. И, опять же, 5-й дом, который отвечает за любовь, вдохновение, творчество, личные инициативы и темы, связанные с детьми. Это аспект скорее стабильной энергии, без всплесков и хаоса, но с внутренней решимостью двигаться туда, где вы чувствуете смысл. В этот день хорошо давать форму мечтам, оформлять идеи, связывать вдохновение с практикой, планировать масштабно, но реалистично. Это момент, когда вы не просто хотите творить, а понимаете, как это встроить в жизнь, чтобы это работало. Если вы учитесь или планируете обучение, день подойдет для поступления, подачи заявки и начала серьезной программы. Хорошее время для оформления загранпаспорта, визы, поездки, особенно если она связана с личной реализацией. Если вы работаете в сфере образования, культуры, искусства, медиа, это продуктивный момент, чтобы что-то выстроить, структуру курса, контент, стратегию продвижения. А если у вас есть идея личного проекта или хобби, которое хочется монетизировать, вы можете почувствовать уверенность, что готовы к следующему шагу. 7 апреля Венера соединяется с Сатурном в вашем 5-м доме, опять 5-й дом. Это аспект проверки на прочность в темах любви, чувств, детей и творческого самовыражения. Венера отвечает за удовольствие, Сатурн за границы и зрелость, а вместе они говорят «хочешь – докажи, цени и выстраивай». Если вы в отношениях, возможно, придется обсудить серьезные темы – стабильность, верность, планы на будущее. Это момент, когда поверхностные истории заканчиваются, а настоящие становятся глубже. Возможно, охлаждение, дистанция или необходимость сделать выбор. Но также это день, когда чувства могут стать взрослее. Если вы работаете над творческим проектом, сейчас самое время его структурировать, превратить вдохновение в результат. Также может возникнуть ответственность по теме детей, особенно если давно не уделяли внимания этой сфере. Как это может проиграться? Возможно, разговор по душам с партнером о будущем, разрыв незрелых и хаотичных отношений, обострение вопроса «а я вообще получаю радость от жизни или просто выживаю?», запуск серьезного творческого проекта, курса или продукта. Возможно, дисциплина в хобби, регулярность, стратегия, цель, выстраивание границ с детьми или осознание роли родителя. Внутренняя взрослая потребность в любви, настоящей, глубокой, не для фона. Этот день не про легкость, но он про важное. Не избегайте разговоров, не отмахивайтесь от чувств. Все, что сейчас происходит, несет смысл. В этот же день, 7 апреля, наконец-то Меркурий разворачивается в прямое движение в знаке Рыб. Для вас, опять же, это 5-й дом любви, романтики, детей, творчества, самовыражения, хобби, бизнеса, личного дела, сценической деятельности и личных удовольствий. Это означает завершение периода внутренней неясности и эмоциональной путаницы в этих темах. Меркурий управляет мышлением, переговорами, контактами, выражением своих идей и принятием решений. В этот период ретроградности у вас могли возникнуть сомнения в чувствах, трудности в объяснении своих эмоций, возвращение старых влюбленностей, творческие застои или неуверенность в том, как продвигать личный проект. Также могли быть эмоциональные качели в отношениях с детьми, недопонимание или откладывание важных шагов. После 7 апреля начинается фаза прояснения. Вы почувствуете внутреннюю ясность, с кем хотите быть, что хотите развивать, к чему тянет. Это удачное время, чтобы серьезно поговорить с партнером, запустить творческий проект, снова заняться любимым делом или наконец-то сделать то, что долго откладывали из-за неуверенности. Если вы общались с бывшими или кто-то из прошлого напоминал о себе, сейчас станет очевидно продолжать или отпускать. Это день, когда вы можете принять зрелое решение о будущем своих чувств и творческих планов. А если есть дети, вы найдете общий язык или сможете договориться о чем-то важном. Также 5-й дом связан с самопрезентацией, поэтому это хороший момент для тех, кто работает на публику. Блогеры, артисты, коучи, творческие профессионалы. Энергия становится более ясной и вас будут слышать. Этот период подходит для начала серьезных разговоров о чувствах, для презентации себя и своих детей, для запуска творческого продукта или проявления себя в отношениях. Все, что сейчас начнет двигаться, будет иметь развитие. 13 апреля происходит полнолуние в Весах. Для вас оно происходит в 12 доме, секторе тайн, завершений, подсознания, изоляций. Это день, когда могут скрыться скрытые процессы, появиться осознание, связанное с прошлым, внутренними блоками, страхами, а также это дом тайн. Может раскрыться
раскроется ваша тайна или чужая. Также, возможно, вам захочется уединения, анализа своей жизни, пересмотра приоритетов. Это хорошее время для избавления от токсичных людей, вредных привычек, старых привязанностей. Также этот день может принести важное осознание, связанное с вашей духовностью, личной философией и смыслом жизни. Возможно, вы поймете, что пришло время оставить в прошлом ненужные связи, отпустить обиды и начать новый путь. Также в этот день, 13 апреля, Венера разворачивается в прямое движение в знаке Рыб, активируя ваш 5-й дом, сферу любви, романтики, творчества, детей и удовольствий. Опять тот же дом, 5-й. Это один из самых значимых моментов месяца, так как Венера управляет вашими эмоциональными привязанностями, наслаждением от жизни, финансовыми потоками и чувством радости. Последние несколько недель, пока Венера была ретроградной, у вас могли быть неясности в любовной сфере, неопределенность в романтических отношениях, возобновление старых привязанностей и ностальгия по прошлому. Возможно, вы чувствовали нестабильность в своих эмоциях, не могли понять, действительно ли вам дороги те отношения, в которых вы находитесь, или испытывали сомнения в своих чувствах. Этот период мог также затронуть темы доверия, ревности и глубоких трансформаций в любви. Теперь, когда Венера возвращается в свое прямое движение с 13 апреля, эмоциональная сфера начнет проясняться. Если были разногласия с партнером, сейчас можно прийти к взаимопониманию, найти общий язык, осознать, насколько ценны эти отношения. Если романтические связи находились в состоянии паузы или неопределенности, теперь будет понятно, стоит ли продолжать или лучше двигаться дальше. Этот разворот Венеры также усиливает сферу творчества, самовыражения и вдохновения. Если у вас были блоки в креативной деятельности, отсутствие мотивации или ощущение, что вы потеряли свою страсть к любимым занятиям, сейчас энергия начинает восстанавливаться. Возможно, появятся новые идеи, желание заняться искусством, блогингом, любимыми видами деятельности, которые приносят радость. Для тех скорпионов, у которых есть дети, этот период может принести больше гармонии в отношении с ними. Возможно, вам захочется проводить больше времени вместе, заняться их развитием и уделить внимание их увлечениям. Финансово Венера в 5-м доме может принести денежные поступления от творческих проектов, бизнеса, связанного с индустрией развлечения и работы с детьми. Это хороший момент для поиска способов монетизации своих талантов, выхода на новую аудиторию, инвестирования в долгосрочные проекты, которые связаны с вашей страстью. В целом, разворот Венеры в прямое движение для вас, скорпионы, означает восстановление гармонии в любви, рост уверенности в себе, возможность обрести ясность в чувствах и снова почувствовать радость жизни. Главное — доверять своим истинным желаниям, не бояться проявлять чувства и наслаждаться теми моментами, которые делают вас счастливыми. 16 апреля Меркурий переходит в знак Овна, в ваш 6-й дом. Для вас это сфера работы, обязанностей, здоровья, рутины. Он приносит туда новые идеи, активное обсуждение в профессиональной сфере, возможность заключения договоров, обсуждение условий работы. Этот период принесет повышенную активность, быстрые рабочие процессы, обсуждения с коллегами, клиентов, новые задачи. Возможно, вам предстоят переговоры с начальством, обсуждение зарплаты, оформление документов, либо разговоры о повышении. В сфере здоровья этот период может принести нужную информацию о лечении, диагностике и улучшении самочувствия. 18 апреля Марс переходит в знак Льва. Для вас это 10-й дом, сфера карьеры, статуса, репутации и жизненных целей. Это одно из самых значимых событий месяца, которое принесет мощный энергетический толчок в вашу профессиональную жизнь. Этот транзит сделает вас целеустремленными, решительными, готовыми к действиям, но также может создать конкуренцию, напряженность с начальством и борьбу за лидерство. Если вы давно мечтали о повышении, запуске личного бизнеса, выходе на новый уровень в работе, то этот период дает вам невероятный толчок и возможность для продвижения. Однако Марс — это также конфликтная энергия, поэтому будьте готовы к тому, что вам придется отстаивать свои позиции, доказывать свою компетентность и бороться за лидерство в коллективе. Не стоит действовать импульсивно, рисковать репутацией или идти на конфронтацию с авторитетными людьми. Грамотнее использовать эту энергию, чтобы достигнуть профессиональных вершин, укрепить статус, получить признание. Если у вас свой бизнес, сейчас важно действовать активно, запускать проекты, привлекать клиентов, расширять сферу деятельности. Этот период благоприятен для людей, работающих в управлении, бизнесе, политике, медиа и всех сферах, где важна публичность и влияние. 19 апреля Марс в гармоничном аспекте с Нептуном. Этот день принесет мощное сочетание интуиции и решимости, когда ваши действия будут наполнены смыслом, стратегией и внутренним пониманием того, как двигаться дальше.
В личной жизни этот день усиливает романтическую энергию, сближает партнеров, помогает почувствовать друг друга на интуитивном уровне. Если в последние недели были сомнения в любви, недоверие, напряженность, то сейчас можно наладить эмоциональный контакт. 20 апреля Солнце переходит в знак Тельца и активирует ваш 7-й дом. Дом партнерства, отношений, брака, клиентов, контрактов и любых 1 на 1 взаимодействий, то есть вы и другой человек. Начинается месяц, когда главный фокус для вас смещается на других людей, на ваши связи, союзы, договоренности, любовные или деловые отношения. Это время, когда вы не просто взаимодействуете, вы видите отражение себя через партнера. В этот период могут начаться новые союзы, выйти на новый уровень текущие отношения, или наоборот, вскрыться напряжение в тех связях, которые требуют прояснения. Хорошее время для подписания договоров, запуска совместных проектов, консультаций и сближения. Солнце в 7-м доме усиливает вашу видимость в глазах других. 21 апреля Марс квадратик к Солнцу – это конфликтные ситуации, борьба за власть, переосмысление целей. Этот день может принести напряжение, конфронтацию, жесткую конкуренцию, резкие высказывания и попытки доминирования. Марс в 10-м доме делает вас целеустремленными, но квадрат с Солнцем создает препятствия в достижении целей. Возможно, вы столкнетесь с сопротивлением со стороны руководства, проблемами в работе и критикой в свой адрес. Важно не идти на конфронтацию, не провоцировать конфликты, а избегать чрезмерной импульсивности. В личной жизни этот аспект может вызвать разногласия с партнером из-за амбиций, карьеры и несогласованности планов. Будьте осторожны в словах, не допускайте эгоизма, иначе можно испортить отношения. 23 апреля Солнце в вашем 7-м доме формирует напряженный квадрат к Плутону в 4-м доме. Это день, когда может обостриться внутренняя борьба между партнерскими отношениями и глубинными семейными или эмоциональными темами. С одной стороны, вы стремитесь к контакту, союзу, балансу, с другой всплывают старые обиды, родовые сценарии, темы контроля, давления или привязанностей. Плутон в 4-м доме поднимает очень личные, скрытые истории про дом, родителей, детство, травмы, страхи, быть отвергнутым или покинутым. А Солнце в 7-м доме хочет открытого диалога и ясности. Могут возникнуть конфликт в паре, если кто-то начинает манипулировать или давить. Также возможен внутренний кризис. Вы хотите быть в отношениях, но не готовы сдаться, раскрыться, довериться. Или наоборот, вы чувствуете, что партнер вторгается в ваше личное пространство. 27 апреля Марс в вашем 10-м доме входит в точную оппозицию к Плутону в 4-м доме. Это напряженный день, когда столкнутся две сильные энергии. Желание добиться успеха, показать силу, реализовать себя и глубинные внутренние чувства, родовые программы, страхи, связанные с темой семьи, дома и стабильности. Может возникнуть конфликт между карьерой и личной жизнью. Кто-то требует вашего внимания дома, а вы настроены на достижение целей. Или наоборот, вы хотите уюта и покоя, но на вас давит ответственность, статус и чужие ожидания. Это также может быть борьба с внутренним криком «достаточно ли я хорош, чтобы быть на вершине?» или попытка вырваться из рамок, навязанных семьей, воспитанием или прошлым. Будьте внимательны к желаниям проявить силу любой ценой. Это может вызвать отпор со стороны близких или авторитетных фигур. Лучше всего использовать эту энергию не для конфликта, а для прорыва. Через осознанность, силу воли и честность перед собой. Это день, когда можно отстоять свою позицию, но важно не разрушать то, что для вас ценно. 29 апреля для вас, Скорпионы, начинается важный астрологический цикл. В этот день происходит новолуние в Тельце. Новолуние – это момент, когда Солнце и Луна соединяются в одном знаке, и энергетически это символ нового начала. Оно запускает тему следующего месяца, а иногда и более длительного периода. Для вас, Скорпионы, это новолуние попадает в 7-й дом, в сферу партнерства, отношений, брака и союзов. Все, что связано с «мы», а не с «я», выходит на первый план. Если вы на данный момент находитесь в поиске отношений, новолуние может принести судьбоносное знакомство. Вы можете встретить человека, который отразит вас, станет вашим зеркалом, не обязательно идеальным, но тем, с кем вы сможете расти. Если у вас уже есть партнер, то в эти дни могут возникнуть темы перехода отношений на новый уровень. Кто-то решит съехаться, кто-то поговорить о будущем, а кто-то расставить важные точки в давно висящих вопросах.
Это хорошее время, чтобы наладить связь после ссор, открыться или стать ближе. Если отношения были шаткими, сейчас может стать понятно, сохраняем их или отпускаем. Также это благоприятный период для деловых союзов. Возможно, появится человек, с которым вы решите запустить совместный проект или начнете сотрудничество, способное перерасти в крепкое партнерство. Если вы работаете с клиентами, партнерами или у вас есть аудитория, это подходящее время для укрепления связей, подписания соглашений, а также продвижение себя как личности через другие контакты. Будьте очень внимательны к людям, которые входят в вашу жизнь в этот период. Кто-то из них может сыграть в будущем важную роль. Этот период я имею в виду новолуние и месяц после. Прислушивайтесь к внутреннему голосу. Новолуние в Тельце усиливает способность чувствовать, кто надежен, а кто нет. 30 апреля формируется напряженный аспект между Плутоном в вашем 4 доме и Лилит в 5 доме. Это день, когда могут обостриться внутренние конфликты между тем, как вас воспитали, вашими семейными установками или страхами, и тем, как вы хотите любить, проявляться и быть собой. Может появиться ощущение, что вас ограничивают, не дают быть искренними в чувствах или творчестве. Кто-то может осудить ваш выбор, стиль и проявление, а кто-то почувствует, что любовь или личная жизнь идут вразрез с тем, что правильно по семейным или моральным нормам. Могут активизироваться темы ревности, скрытого напряжения в отношениях с детьми или партнером. В творчестве ощущение стыда, страха быть непонятым. В любви это соблазн идти в разрушительные сценарии, где много страсти, но нет опоры. Это день, когда важно не подавлять себя, но и не срываться в крайности. Все, что вскроется, указывает на теневые программы, которые вы готовы трансформировать. Апрель 2025 года для вас, Скорпионы, это месяц, когда вы по-настоящему выходите из эмоционального тумана. Все, что было неясным в любви, творчестве, вдохновении, отношениях, личном деле, начнет проясняться. Это время не только для осознания, но и для зрелых шагов в чувствах, в личных проектах, в союзе с партнером и в отношении к себе. В этом месяце вы почувствуете, где ваше настоящее желание, а где уже выжатый сюжет, где вы хотите расти, а где просто тратите энергию, и Вселенная будет вам подсказывать через знаки, разговоры и ситуации. Главное быть честным с собой. Будьте внимательны к отношениям. Все, что обостряется, не случайно. Все, что дает отклик в сердце, тоже. Могут быть моменты напряжения, но они даны не для разрушения, а для очищения. Уходят старые сценарии, чтобы освободилось место для новых. Рекомендации, чтобы прожить апрель более мягче. Не цепляйтесь за то, что уходит, а отпускайте с благодарностью. Не бойтесь проявляться, особенно в творчестве и любви. Обращайте внимание на тело и энергию. Не перегружайтесь и слушайте себя. Честно смотрите на то, где хочется быть, а где вы просто должны. И обязательно находите время для радости, пусть даже маленькой. Сейчас время проявиться по-новому. Спокойно, уверенно и красиво, с опорой на себя и на те связи, которые действительно для вас важны. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить видео про важные астрологические события и прогнозы на следующий месяц. Пишите комментарии, если у вас есть вопросы, я отвечаю на каждый комментарий. Счастливого вам апреля, скорпиончики!